Андрій Шипко, народний депутат України, гість нашої програми. Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий день, уважаємо телезрителі, уважаємо збирателі. Всім вам привітю. І, пане Андрію, сподіваємося на откровення, адже формат нашої програми саме такий. Ви е, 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 не новачок у політиці, вже народний депутат кількох скликань, Вас добре знають виборці, до яких ви щойно звернулися, знають в регіоні е, депутат кількох скликань. Тому е, кому кому. А це запитання я можу вам сміливо ставити. Е, що значить бути політиком? Як і в будь якій роботі, робота політика це професіоналізм. все професіоналізм і, звісно, быть очень человеком, который откликается на любое предложение, тем более, что оно исходит от людей. И для меня, как для политика, это прежде всего честность, порядочность, отзывчивость, доброта и, конечно, быть всегда рядом с людьми. Мы говорим о политиках. И немножко в последнее время, вот политика это грязное какое-то дело, но если мы посмотрим в историю вообще развития нашей страны, вот в корни, которые заложили наши предки, то э, князь Владимир, равнопостальный, величайший политик. В этом году мы будем отмечать тысячелетие. Князь Игорь, равнопостная княгиня Ольга. Вы смотрите, это все же политики. То есть политика э, совершенно другая. Нам надо по-другому к ней относиться. И тогда и политики будут искренние, как вы сказали, добропорядочные вот, и отзывчивые на людские просьбы. В этом вы нас переконаете продолжение программы? <laughs> Я буду стараться. <laughs> дякую, дякую за... Вашу згоду. А політика для вас почалася з регіонального рівня. Наскільки я знаю, ви були заступником голови обласної ради, були депутатом обласної ради. Оцей досвід регіональний він вам став на годі тут у в українському парламенті? Політика мене зробили люди. І я уже более 12 лет в политике, прошел все от депутата областного совета, заместителя представителя областного совета к народному депутату. И, конечно же, самое большое формирование на меня оказали, это мое общение с моими избирателями. Потому что, когда ты видишь, я депутат-мажоритарщик, этим горжусь. И вообще, я считаю, что депутаты должны не просто по спискам быть привязаны к округам, а депутатов должны знать люди. Они должны пройти дворы, улицы, встречаться на предприятиях, общаться один к одному. Вот. И через мою приемную проходит более 8 тысяч человек вот, за два года. И, и я... вы их всех знаете и, и, и... в обличье, и за призвищами. Да, я просто не успеваю. У меня очень хорошая команда. Но я уже наладил современные виды связи. связи. И, и, но то, что у меня ежедневно я вижу, с какими просьбами ко мне обращаются избиратели, и что они хотят, и чего они ждут от меня, то я могу сказать это открыто. Дякую, Андрій Федоровичу. А скажіть, будь ласка, от займатися політикою, великою політикою, законотворенням і водночас займатися благодійними проектами, соціальними, це не обтяжливо для вас? Ні, я думаю, що це... Это... Это как, знаете, как, как со вторая составляющая человека. Ведь в книге жизни, в Библии написано только когда ты отдаешь ты это получаешь. вот надо больше отдавать от себя, мне так кажется, и э, тогда ты будешь чувствовать, э, что ты настоящий политик, что ты не просто декларируешь, а что ты в постоянном контакте и твои проекты, и социальные проекты. вот у нас недавно в Днепропетровской области проходила международная киноассамблея на Днепре и те документальные фильмы приехали, документалисты, режиссеры, их осталось не так много на всем во всем мире. И они съехали в Днепропетровщину, и переполненные кинотеатры, люди ходили, людям необходимы эти проекты, люди хотят тоже себя познать и раскрыть, вот как на примере, допустим, документальный фильм «Птица без крыльев» когда вот рядом живет человек, тут же же в Днепропетровске, в преднепровском интернате, инвалид, девушка Наталья, у нее ни рук, ни ног нет, но она ртом кисточкой рисует Петряковскую роспись, и ты видишь эти картины. Ты понимаешь, какие они раскрыты, какая у нее прекрасная душа, как она рассказывает о своей жизни. И буквально люди меняются на глазах. Это я как врач вижу. Это действительно терапия. Ведь Бог нам дал и руки, и ноги, и разум. И мы просто должны научиться любить, быть открытыми по отношению к друг к другу. И верить, что у нас все получится. Вот на примере жизни такого человека, показанного в документальном фильме, меняется просто сознание, меняются люди. По-другому смотрят глаза. И вся эта акция проходит под вашим патернатом? Это более, уже шестой раз в Днепропетровской области это проходит. Вот я вам подарю, у нас мы выпустили такую девиз киноассамблей, правда она в документальном кино. Здесь даже методическое пособие с диском, вот, и вы можете посмотреть документальные фильмы. Они действительно э, не только несут добро, они и воспитывают человека, что очень важно. До ваших проектів ми ще повернемося, але мене цікавить наступне: наскільки ви розмежовуєте політику і благодійність тим, чим ви займаєтесь і у вас це вдало виходить? Я не можу розділити. це. Для мене це як у мене, права і ліва рука. Якщо я не буду робити, не нести добро людям, то зачем мені займатися політикою? Я, для мене це одно целое. И мне кажется, что если человек это формирует и меня как политика, потому что это есть обратная связь с людьми. Ведь только люди самые мудрые, самые хорошие и самые настоящие – это люди. Они тебя учат всему. Ни в книжках ты это не прочитаешь, ни в фильмах не посмотришь. Только на примере общения с людьми, такого контакта, не только политического там и законотворческого, а именно человеческого. А ваши выборцы? Это Никополь, Рженикидзе, на Днепропетровщине? Да, я горжусь, что я представляю именно э, самый такой, э, самый исторический, самый свободолюбивый, потому что Никополь, Рженикидзе, Никопольский район – это территория, на которой было пять запорожских сечей. Вот, и это... Нам... Представляете, какие люди, какие поколения прошли, вот, какое воспитание Только свободы, край казацкой, славы. славы и край настоящих сильных людей. Вот, кстати, пектораль скифская, которой мы гордимся, да, это как национальное наследие нашего народа, вот ее как раз обнаружили в Орженикидзе. В Никополе есть могила Ивана Дмитриевича Серка, это вообще, ну, как он, как, и, как политик и как полководец, это мой кумир, и я, находясь в регионе, конечно же, не бывает такого дня, чтобы я не заехал на могилу Серка. Потому что если мы поймем, что вот 12 раз был атаманом войска Запорожского, 12 раз избирался без бюллетеней. А так, люб ты или не люб? И своим примером Иван Дмитриевич показывает именно пример служения. Служение своей братьей, возможность положить душу свою да, за, за други своя, вот настоящего христианского служения и служение своей защиты своей земли. И ну, на территории наших городов, вот, на территории города Никополя, была вручена булава э, Богдану Хмельницкому. И первый поход освободительный пошел именно с моей территории. Поэтому я очень горжусь историей, славой и трудовыми буднями э, наш, наш, нашего региона. А это правда, что вы часто бываете на могиле Ивана Серка? Регулярно. Я просто, знаете, как, ну, сверяю, он как для меня является кумиром. Я человек, который не проиграл ни одного сражения и примером беззаветного служения людям, людям и своей земле. А как эти традиции, традиции козаков, вплынули на философию вашего життя, на ваше життя, в принципе? Бог нас создал свободными, честными, открытыми людьми. Поэтому, э, и знаете, в Библии написано, что нет больше, больше подвига и для человека в жизни, чем положить свою душу за свою землю, за, за своего брата. Вот, и э, на моей земле, на славной Никопольской земле, казачьем кра крае, сочетается все. Любовь к Богу, любовь к людям, историческая слава, честь, достоинство и свобода. Ну, я, не, мне нравится, я подпитываюсь постоянно этой энергией, и мне хочется, чтобы рассказать как можно больше о моем крае. вот сейчас была киноассамблея, и кинорежиссеры приезжали и в Никополе, показывали фильмы. Мы эту традицию продолжаем. Не только это в Днепропетровске проходит, но и в Никополе. И мы даже договорились снять документальный фильм о жизни вот, и подвиг, подвигах Ивана Дмитриевича Серка. Це вы. А маете теж двух козаков, дома двух сынов. Как они воспринимают традиции? Традиции наших истории истории Украины. Ну, мои дети настоящие украинцы, я горжусь ими. Хотя мы разговариваем на русском языке, но так исторически сложилось. Я дуже поважаю, люблю свою мову. Но мой сын пошел дальше. Вин студент, научается в Киеве, живет в общежитии. Ну, я в депутатском общежитии живу он <год> в студенческом. <laughs> а вы так и не переехали до Киева? <гарк> не, не переехали. Не зраджуете своему краю? Не, им постоянно приходится ездить. Конечно, это определенные трудности, меньше видишь семью, но я хотел сказать про сына. Вот э, я горжусь, что он, он написал музыку э, к вершам украинских поэтов и так назвал диск свой первый «Заспевай нашу свиту». Это его творчество и мне нравится, что он прославляет нашу родную мову. Нашу батьківщину, наш рідний край. І знаєте, дуже це, це мене як батька дуже так. От тішить, за... тішить, тішить як і, як і, і торкає і за мою душу. Так, я вам дитина... Послухаєте тут такі пісні: Любіть Україну. Володимир Сасюра. Дуже актуальна на цей час. Як добре те, що смерті не боюсь я. Ну, Василя Стуса. Ну, це те, що нам зараз потрібно. Те, що об'єднує об людей, а, крім двох і робить синів... нас краще і окрім... настоящими патріотами. А окрім двох синів, ви маєте і маленьку донечку? Да, Марія. У мене сини Володимир Іван і донька Марі... Марія. Взагалі, ну, вона народилася на покров Пресвятої Богородиці. і ну, Я дуже вдячний Богові. Що в мене з'явилося таке чудо в родині, як моя донька. Я взагалі виріс в родині, де одні хлопці. Одні хлопці. Я старший брат, у мене ще два брата, двоюрідних різних братів, у мене дуже багато. Сестер взагалі немає. А тут донька вона поміняла мій світогляд, моє життя, моє ставлення. Ну, це Вона, абсолютно інше відчуття. Це, це Друге світу, відчуття. Відчуття світу інше, угу. коли ти дивишся її в обличчя, в очі, і ти бачиш взагалі інший погляд. І, ну, це... Або береш за тендітну жіночу ручечку. Ну, це неможливо передати словами, це просто чувство. Угу. А до речі, ваш любви. брат теж займається політикою, наскільки мені відомо, там на Дніпропетровщині. Мой брат младший Александр, он у нас Андрей, Алексей средний брат и Александр. Но ну, Родители нас называли все на букву «А». Вот. И, конечно, младшие всегда берут с меня пример, и ну, я рад, что он сам, я сам стал уже не один созыв депутат городского совета, вот. занимается, работает. Ну, Пусть трудится, это... Це добре, коли чему-то стремится, стремится к служению людям. Але от що про вас сказала ваша вчителька, класний керівник, і ваша мама, оці святі жінки. Я наштовхнулася на ці архівні кадри, і, звичайно, я не могла, аби не показати сьогодні це в ефірі під час нашої зустрічі. Тому прошу показати і нашим глядачам, говорять. Вчителька классный керівник, и мама Андрея Шипка, народная депутата Украины. Всегда вокруг него были друзья. Ребята вокруг него ходили гурьбой. Но это был такой мальчишка который умел всегда достигать цели. Он везде должен был победить и быть первым. Он лидер, это в него в крови. Быть первым, быть, быть победителем, быть лидером, нести людям добро, творить добро по жизни. Конечно, что батькам, особенно маме, приятно, когда ребенок достигает чего-то в жизни. Да, жаль, что уже год как мамы нет, Не видеть, Они, да, да. но она своим примером, своим жизнью на то, что она родила троих, троих сыновей, при этом она учительница, 44 года педагогического стажа, стажа 2, заслуженный учитель Украины, 27 лет директор школы, сделала одну из лучших школ в городе Днепропетровске, ну я даже, наверное, лучшую школу, ну и конечно Прошла путь, как говорится, и как мать, и как человек, и как женщина, и как педагог с большой буквы. Ну и в конце она приняла иноческий постриг. Вот. Так что, как говорится, видишь, то есть вид с да, постригом. Да, да. Инокина Валентина. Очевидно, и была какая-то вера уже в, в те изинке святой? Да, и мама действительно святой человек, для каждого человека, для меня, для моих детей, внуков. Ну, люди ну э, не уходят вас... никуда. Они, и для меня она является примером и будет примером всегда. Угу. Я знаю, що ви теж людина віруюча, навіть глибоко віруюча. І це не дани на моді, як буває іноді. У вас бабуся ще залучила до церкви? Так, да, я пам'ятаю з У мене в церкву водила бабуся, у мене впечатлення, коли я раз співала. Це при тому, я перепрошую, що мама була вчителька, батько інженер, і в ті часи, наскільки це ну, реально було. У меня семья верующая в поколениях. Мой прадед, он был регентом хора в кафедральном на Московском соборе. Вот. У меня бабушка тоже всю жизнь помогала людям, молилась. Ну, то есть вот так строилась жизнь, это я все видел. Так я воспитываю детей. Это для меня не какой-то там отдань моде или ежедневным каким-то жизненным шагам. Это просто мой стиль жизни. Это мне помогает жить. Вера вам помогает по жизни? Конечно. Вера, она помогает любому человеку. Потому что сказано, что если даже маленькое зерно у нас есть вера, то человек может очень много добиться. Но главное, чтобы она помогала научиться любить. Потому что вера – это стержень. А на стержень, но ну, вера без любви мертва, тоже говорится, да? Вот, поэтому основная задача веры – это сделать человека действительно настоящим человеком и научить человеку любви. Вот когда мы научимся любить, любить ближних, любить людей, которые, может, не согласны с тобой, но это люди, и они нам даны не просто так. Любить свою родину, любить все. Вот тогда я понимаю, что, мы, что человек состоялся в жизни, когда он через веру, через свой жизненный путь научился любви. И э, эту любовь вы несете до детей, вы хотели згадати про еще один проект социальный. Такий досить унікальний казковий проєкт, да. як лікар, ви не забуваєте про ті, тих, хто особливо зараз потребує допомоги, особливо піки, коли дитина особ... перебуває у... на лікарняному ліжку, і там особливо треба тепло, якого іноді не вистачає. Да, і авторами цього проєкту теж є діти. вот этот проект «Казки еще выховывают». Во-первых, э -э, ридную мову. Я очень рад, что очень много приняло людей, актеров и известных телеведущих с разных каналов приняли участие в создании этого проекта. А родился он э -э, в Ахмадете в отделении токсикологии, когда мы деткам, когда мы деткам э -э, показывали, инсценировали сказки, и потом они рисовали рисунки своей рукой. И мы видели, как меняются лица, как э -э Меняется вообще отношение, как появляется вера, как, как, все, как все объединяются, и родители, и дети. Ну, это необыкновенные рисунки. Это все, это все нарисовано детскими, на и де, детскими э, ручками. И я рад, что на сегодняшний день, к сожалению, не так много очень хороших книг, особенно Казок, наших, нашей украинской мовы. А каски классика для детей, каски что выховывают», тут э, есть и аудиодиск, э, и, ну, тут можно посмотреть, какие актеры озвучивали сказки. Э, Але ж, э, вы за фахом... Я хочу вам подарить. Это э, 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 для дякую, ваших, добиться, ну, там, для да домашнего... И вот второй том, для для тех... видите, тоже э, уже вышел в этом году. Я рад, что этот проект продолжается. І ми будемо це робити, тому що все, що ми віддаємо, ми действительно віддаємо нашим дітям. Да, ми делаємо закладку, которая необхідна, тому що діти суха статистика, до 20% населення України. Ну, це 100% її будущого. Ви сказали, що мама вчителька, заслужений вчитель, чи часто ви буваєте в школі, де ви навчалися, де працювала мама, і які запитання вам найчастіше ставлять ваші земляки? Я стараюсь обязательно быть во всех школах, в детских садиках, потому что именно ну, от учителей зависит то, что мы, и стараюсь помогать обязательно, потому что именно от их работы, от работы учителей, воспитателей, педагогов зависит э, то, что мы посеем, то, что мы вырастим, и то, что будет пожинать наша страна через определенное время. А поэтому, если мы сформируем маленького человечика и на основе добры с, доброты, света, любви, вот, то потом никакие бури не могут это сломать. Когда внутри человечка в сердечке маленького горит огонек добры и света, все. Це будь-які сформірованої А що вас зламало, оскільки ви не пішли стазією лікаря, а пішли політику? І готуючись до програми, я передивлялася ефір і ваші архіви верніше і наштовхнулася на думку ваших колег-лікарів, які про вас так гарно відгукуються. Давайте мы послухаємо. Я его помню еще со студенческой скамьи, потому что я и, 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 хотя он учился на педиатрическом факультете, но они проходили и нашу кафедру, и это все. Он целеустремленный, из него получился великолепный бы и ученый, и, наверное, уже при степени докторскую, наверное, защитил, потому что он человек собранный, организованный. Вот. И, и, понимаете, он может и вовлечь людей, и повести за собой. Что, политика стала ближе до души? Так сложилась моя жизнь, и я за все благодарен Богу. Но это, это это дает возможность мне делать больше для людей, делать больше для своих коллег, э, врачей, учителей, э, имеют возможность действительно Знающий, из середины есть да. проблемы. Я прошел от студенческой скамьи, от э, операционного стола, где я все видел. Еще на втором курсе я ходил на ночные дежурства. Прошел все научные кружки. То есть я все видел, как формируется человек, как формируется врач. И это, это мне очень близко. И поэтому политика это только возможность. Возможность быть полезным и коллегам, и своему краю, и, конечно же, в очередь... И все-таки политика это ваша на останок. Я думаю, что так как получается сочетать и, и благотворительность, и социальные проекты, и законотворчество, то я думаю, что э, так оно должно было быть. Но самая главная стезя у меня в политике – это никогда не отходить от здравоохранения. Поэтому я уже второй созыв, являюсь членом комитета Верховного Совета по здравоохранению и хочу действительно, э, действительно принести пользу для развития и становления национальной, повторяю, национальной украинской системы здравоохранения. Дякую, пане Андрію, за откровення за відверту, щиру розмову. І приємно було познайомитися про політику та шлях до неї. Ми говорили з народним депутатом України Андрієм Шипко. Все найкращого до зустрічі.